В состав делегации Госдумы России вошли 11 человек. Первый заместитель председателя Комитета Государственной Думы по делам Содружества независимых государств, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Константин Затулин дал высокую оценку состоявшимся в Абхазии парламентским выборам. Выборы в Республике Абхазия прошли в соответствии с законодательством Республики Абхазия, в соответствии с международными стандартами, которые мы себе представляем достаточно хорошо. Многие из наших депутатов участвовали не раз в различного рода наблюдениях за выборами в других странах. Я лично в 4-й раз депутат Государственной Думы и не первый раз уже участвую в наблюдении на выборах в Республике Абхазия. Константин Затулин также отметил, что высокая явка граждан на голосование стала приятной неожиданностью. Хочу отметить активность избирателей. Мне кажется, что перед выборами не было такой уверенности, в том числе и в Абхазии, что настолько будет велик процент проголосовавших. Во время проведения выборов в Народное собрание замечаний от наблюдателей как от кандидатов в депутаты, так и от международных не было. Мы отмечаем тот факт, что нигде, ни в одном случае все наши наблюдатели обращались к наблюдателям от кандидатов. Я лично со всеми на участках здоровался, спрашивал каждого, есть ли замечания. Никаких замечаний не было. Может быть, сейчас после подведения итогов у кого-то задним числом и возникают какие-то замечания, но в момент нашего наблюдения никто в этом не признавался. В ходе выборов наблюдатели из России побывали на 45 участках в 24 округах от Галского района до границы с Российской Федерацией. Затулин особо подчеркнул, что Госдума настроена на плодотворное сотрудничество с новым составом парламента Абхазии, как только он будет окончательно сформирован. Когда парламент приступит к работе, я желаю ему это сделать как можно быстрее, конечно, мы будем стремиться к сотрудничеству, к работе, к обмену мнениями и так далее. У нас в Государственной Думе по традиции, по распределению обязанностей, отношения с Абхазией ведет Комитет по делам СНГ и евразийской интеграции и связям с соотечественниками, коим я являюсь первым заместителем на данный момент. Хочу отметить, что у нас приступила к работе парламентская группа по связям с парламентом Абхазии, как раз коллега Красов, здесь присутствующий, герой России, первый зампредседателя Комитета по обороне, возглавляет эту депутатскую группу в Государственной Думе. Так что и по этой линии в рамках межпарламентских связей будет это сотрудничество происходить. Заместитель председателя Комитета Совета Федерации по международным делам Российской Федерации Александр Татаонов поздравил народ Абхазии с состоявшимися парламентскими выборами. Поздравляю вас с тем, что выборы вчерашние, наверное, состоялись. Предстоящий повторный тур, по нашим ощущениям, это обязательно будет. Это тоже свидетельство того, что подлинно демократическом ключе прошел вчерашний первый тур, что народ действительно тщательно, внимательно и обстоятельно подошел к этому. Глава миссии международных наблюдателей на выборах в парламент республики от ЦИК Российской Федерации Василий Лихачев отметил, что выборы в Абхазии состоялись в полном соответствии с действующими международными избирательными стандартами. Мы делаем вывод, что выборы состоялись. Они состоялись не просто формально в рамках соответствия действующего законодательства, они и состоялись по духу, что ли, абхазскому, с точки зрения высокой политической культуры абхазского народа, которая своим органичным сегментом включает и культуру правового свойства. Проведенные выборы находятся в полном соответствии с действующими международными избирательными стандартами. Говорю об этом авторитетно не только как доктор международного права, но и как бывший посол Российской Федерации при Европейском Союзе, который неоднократно на протяжении многих лет наблюдает, как организуются и проводятся выборы за рубежом, прежде всего в европейских регионах. Но говорю и со знанием действующего международно-правового массива. В общем, выборы в Народное собрание парламента Республики Абхазия получили со стороны международных наблюдателей наивысшую оценку. На Алакове Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение.